The subjects of this film were once invisible men. Мы докладывали Сталину вот состояние, готовность проводить испытания. They weren't accustomed to speaking in public. Сталин спросил, а нельзя ли вот вместо одной бомбы сделать, чтобы две было, а не одна? Their lives were top secret, so they hesitate when they talk and take time to choose their words carefully. Я сказал, что нельзя. And much still remains unsaid. This film is about scientists and intelligence officers, people who achieved the impossible. They built the first Soviet nuclear bomb, and it had to be done quickly. The country had been devastated by war and was threatened by America's nuclear weapon. Soviet physicists had spoken of nuclear energy even before the war. Смелые новаторы науки открыли одну из тайн строения материи. Им удалось обнаружить самопроизвольное деление урана. Back in the 1920s, Nikolai Semyonov, a physicist from Leningrad, developed a theory that validated branching chain chemical reactions. At about the same time, Semyonov noticed a young physicist, Yuli Kharitone, and invited him to work in his lab. That was when one curious article caught the young researcher's eye. В Германии работала очень хорошая химичка Ида Нордак. Значит, критикуя одну статью Ферми, ей не пришло в голову, что получится ветвенная цепная реакция, то есть по существу ядерный взрыв. Начали всерьез работать над ядерным взрывом только 5 лет спустя. Практически одновременно и в Соединенных Штатах, в России, в Англии. Но это было уже в 1939 году. With Europe in turmoil, Germany annexed Austria in 1938. Then there was the Munich Agreement, which ceded Czechoslovakia's Sudetenland to Germany. Meanwhile, the physicists Hahn and Strassmann showed that when bombarded by neutrons, a uranium nucleus splits into two radioactive particles and releases a vast amount of energy. At that time, several Soviet scientists were also researching the same phenomenon. Among them were Skabotsin, Petrzak, Tam, and Yoffe. Florov and Rusinov were working on the same topic in a lab established by Kurchatov, a young doctor of physics. Но там не шла речь о том, что для создания атомной бомбы. Просто шла речь о научном таком большом эксперименте, который произведет революцию в науке, в промышленности и в народном хозяйстве. Хотя за рубежом в это время уже ставился вопрос о создании сверхмощной атомной взрывчатки. Theorizing about chain reaction, Zeldovich and Kharitone concluded that the nuclear fission of 1 kilogram of uranium would release as much energy as several thousand tons of the most powerful explosive. This story has the hallmarks of a mystery novel, but everything these people are talking about actually happened. It's rare to hear top secret scientists and intelligence officers talk so candidly about their work. У меня дурная голова и характер. Profile. Leonid Romanovich Kvasnikov. Codename Anton. 1938, joined the intelligence service. 1939-42, served as deputy head of STI, the Scientific and Technical Intelligence Unit. 1943-45, worked for STI in New York. He led efforts to infiltrate the Manhattan Project, the US nuclear weapons program. In August 1941, Pavel Fitin, head of the USSR's Foreign Intelligence Unit, received a memo from Leonid Kvasnikov, head of Scientific and Technical Intelligence. It is said that not only has any mention of discoveries in the field of nuclear fission disappeared from public records in Germany, England, Canada, and the US, but even the names of nuclear physicists. Меня все время интересует что-то новое. Дал телеграмму, подготовил. Ведутся работы в области возможности использования атомной энергии в военных целях. That caused concern. At the request of the intelligence chief, Kvasnikov wrote to all overseas stations.
Keep your eyes open for projects concerning the development of weapons of mass destruction. Ну, коль скоро все так происходило, то эта директива родилась. Profile: Vladimir Borisovich Barkovsky, codename Jerry, 1939, joined the intelligence service. February 1941, deployed to London, PhD in history. Первый мед директива откликнулся лондонская резидентура. Первым откликнулся Маклин, который принес подборку материалов уранового комитета. И его задача была подготовиться к производству атомного оружия в Англии. These were challenging times for Soviet foreign intelligence. Before the war, state security had been decimated by a series of purges. В 1938 году в руководящие органы страны от разведки в течение 127 дней не поступало ни одного сообщения. Разведка была вычищена настолько, что просто реально некому было подписать документ в столь высокую инстанцию. Николай Ежов, the People's Commissar for Internal Affairs, even boasted that he had cleaned out 14,000 Czechists. Резидента из Нью-Йорка вызвали в 1938 году и расстреляли. Начальника отделения, который занимался этими вопросами, обвинили как враг народа, а начальника разведки Пасова, с которым я тоже знаком был, арестовали и расстреляли. Lenin's old guard Czechists were purged. State security replaced them with 800 young recruits. В 1938 году было принято решение о так называемом призыве, комсомольском и партийном призыве в разведку. Призывались, как правило, молодые люди, воспитанные уже в советское время, получившие образование высшее в советское время. As a result, during the pre-war years, some 200 agents worked in almost 40 intelligence stations, including the London Bureau. Лондонская резидентура вообще начала работать после того, как в 1939 году она была закрыта по указанию Берии, как якобы гнездо врагов народа. И только в 1940 году, в ноябре, туда приехал резидент Анатолий Горский. Profile: Анатолий Вениаминович Горский, codename Вадим, 1928, joined the State Security Service. 1936, deployed to the London Bureau. 1940, appointed as resident agent, personally managed the Cambridge Five, one of whom passed on the first materials relating to a nuclear bomb. И вот вообразите себе такую сцену в резидентуре. Я сижу, разбираю свои бумаги. Горский, который пришел со встречи, разбирает свои бумаги. Потом обращается ко мне и говорит: слушай, ты инженер, вот тут технические данные, разберись и подготовь обзорную телеграмму. Barkovsky did send the telegram, but by then Soviet physicists were already aware of the issue. After Igor Kurchatov's presentation at the Academy of Sciences, a document emerged containing draft schematics for the bomb. С 33 по 40 год Игорь Васильевич уже имел блестящие работы по физике атомного ядра, которые позволили ему в 40 году написать вот эту программу в Президиум Академии наук и в правительство, в которой он писал о том, что возможно осуществить цепную ядерную реакцию. Which begs the question, could the USSR's sworn allies have stolen the idea from them? The London Bureau soon started sending troubling reports on the activities of a certain uranium committee. This memo is the earliest document on nuclear issues to be declassified. There had been earlier communications, but they're still marked as secret. Archive, top secret. September 1941. Vadim, aka Gorsky, reports from London about a meeting of the British Uranium Committee. He mentions that a uranium bomb could be created within 2 years, and the most crucial part of his conclusion. In addition to the bomb's vast destructiveness, after detonation, the air will be filled with radioactive particles capable of killing any living thing with which they come in contact. Нужно было, кажется, поворачиваться волчком, чтобы побыстрее агентурную сеть восстановить. И поэтому уже через неделю после прибытия в Лондон президент послал меня на встречу с первым в моей жизни агентом. До этого я живого агента никогда в жизни не видел. Знал только, что они есть и как с ними можно работать.
рисковать приходилось, потому что война уже на носу, а агентурной сети нету. И вот я пришел по этому адресу, а полдома нет, потому что накануне был налет немецкой бомбардировочной авиации, бомба попала в этот самый дом. Решил помочь какой-то старушке вытащить, что она хотела достать. Вот тут тоже ваши жили. Я говорю, какие наши, кто это ваши? Да вы тоже, говорит, европейские беженцы. А где они сейчас? Живы, здоровы. Вот их переселили тут на каком-то расстоянии, в другом доме. Отправился туда, нашел его. И он буквально бросился мне на шею. Где вы были столько лет? The Red Army was retreating and suffering severe losses. Heavy battles raged near Moscow. The High Command had no time for physicists or superbomb fantasies. Meanwhile, Beria read every report from London but didn't believe them. He thought talk of a superbomb was a ruse to trick the Soviet leaders. Направлена дезинформация для того, чтобы оттянуть ученых кадров, оттянуть промышленность, средства, рабочую силу на создание эфемерной какой-то проблемы. However, in the NKVD's Department 1, a new folder appears, codenamed Enormous. Many documents from that folder are still classified. Даже удивительно, что вот как точно легло вот это название именно про атомную разведку, то есть Enormous, если перевести, это нечто огромное, ужасающее и так далее. И само ядерное оружие, конечно, ужасающее по результатам своего применения. Ну и сама операция была огромной. In autumn 1941, the physicist Klaus Fuchs, a German immigrant who had been involved with the nuclear project in England, offered his services to Soviet diplomats in London. Later, another English physicist also offered to help, but his name remains classified to this day. Jerry, or Barkovsky, started working with Fuchs, and from that day on, the Soviet leadership knew about Britain's nuclear project. Этот человек, который добровольно изъявил желание нам помогать, надо было с ним, конечно, разобраться, что он себе представляет, можно ли как это, на него надеяться. Оказался человек очень доброжелательным, дружелюбным. Но когда он начал мне рассказывать что-то с увлечением относительно сечения захвата нейтронов атомами уран-235, он остановился и спросил: «Я вижу, вы ничего не понимаете, что я говорю». Я ему тогда выдал, как мне тогда показалось, гениальный простой вариант, что я буду задавать вам вопросы наших физиков, вы будете готовить на них ответы, я буду их отсылать. Он говорит: «Знаете, что так не пойдет. Вот идите в такой книжный магазин, там сейчас продается американский учебник «Прикладная ядерная физика». Мы с вами его пройдем, и тогда, думаю, встанем все на места». Meanwhile, Britain concluded that it should involve its allies, the United States of America. British labs were within reach of the Luftwaffe, and the economy couldn't sustain such a costly and large-scale nuclear project. From that moment, Soviet intelligence efforts were redirected to extract secrets from the US. Profile: Anatoly Antonovich Yatskov, codename Alexei, 1939, joined the intelligence service. Before World War II, posted to the New York Bureau. В Соединенных Штатах, значит, в 1941 году у нас источников информации не было. Значит, нам надо было срочно заняться вопросом найти тех людей, которые могут нам давать информацию. Ну и уже к концу 1943 года, к началу 1944, у нас такие люди появились. Что тут надо сказать? Что это все были люди, которые работали не за деньги. Никто из них ни копейки, ни цента от нас не получал. Была такая конспирация, жуткая конспирация. Я был знаком, конечно, с Барковским прекрасно. Вот, Яцкова я знал, Квасникова видел. Это все достойные очень люди, очень скромные. И я с ними общался в Москве, в центре. Скажем, я вывожу агента
в Америку. Я пришел к Яцкову, что-то, а он там начальник направления. Вот я так с ним сталкивался, по оперативным вопросам каким-то. Stalin now realized that the nuclear bomb was no ruse. He was told of a strange notepad that belonged to Hans van der Velde, a German officer killed near Taganrog. It contained formulas, technical drawings and calculations. Soviet experts said the notes suggested that Germany was working on nuclear power for military purposes. The dead officer had probably been searching Russia for uranium deposits. Time was of the essence. On September the 28th, 1942, the State Defense Committee issued Order Number 2352 on the organization of work on uranium. It provided for Laboratory Number 2 to be established. It's now known as the Kurchatov Institute. Мы находимся сейчас в доме, единственная в своем роде дом-квартира академика Курчатова, в котором Игорь Васильевич прожил последние 14 с половиной лет своей жизни. На территории Курчатовского института, где возник этот дом, он работал, начиная с 43-го года. И первые два года жил в главном здании, где и теперь находится его рабочий кабинет административный. In late 1942, the situation on the front stabilized and the Red Army surrounded a large German force near Stalingrad. Stalin developed an interest in nuclear fission. After one meeting at the Kremlin, Stalin saw that the Soviet Union could not afford to fall behind on uranium research and ordered that work should begin immediately on developing their own nuclear weapon. Надо начинать. Два слова и все. А кто будет возглавлять? Сталин, кто? Курчатов. Он говорит, я такого ученого не знаю. А что, у вас нет солидных академиков, которые могли бы взяться за это дело? Я ему говорю, что я не могу. И я не смогу организовать и настойчиво продвигать эту проблему. А вот Курчатов, я считаю, он мог бы. После этого Сталин говорит, ну хорошо, то на вашу ответственность, пусть будет он. Friends jokingly called Kurchatov the Beard or General because of his big heart and executive talent. He managed to mobilize the country's best scientists to work with him. All nuclear physicists were withdrawn from the front to work on the new project. Я в то время работал в Черновске на Урале. И довольно или почти неожиданно я получил приглашение побыть в Москву. Я, естественно, немедленно выехал. Мы понимали, что это очень трудное. Потребовалось провести ряд экспериментов, ряд расчетов. Это было сделано. И опыты показали, что задача вполне разрешимая, хотя она очень трудна и по техническому отношению, и в научном отношении. Но все-таки мы решили эту задачу поставить и на ней остановиться. Однажды звонит мне Курчатов и говорит, что вот надо встретиться, я к вам приеду, говорит. Я говорю, приезжайте, хоть сейчас. Говорит, что будут разворачиваться работы по ядерному оружию. И вот вы занимались, ряд работ у вас вот был в этом направлении. Я предлагаю вам взяться за создание непосредственно атомной бомбы самой. Это дело было, значит, по-моему, в 43-м году. Я говорю, что, слушайте, сейчас, по-моему, нельзя отвлекаться от работ непосредственно нужных для войны. Не рано ли? Он говорит, нет, надо начать этим заниматься тоже.
The intelligence department started passing all information about nuclear bombs directly to Kurchatov. On March the 7th, 1943, after receiving 17 pages of intelligence, Kurchatov stamped it top secret. The receipt of this data has enormous and priceless significance for our country and science. Goebbels is always talking about a German wonder weapon. What is it? V-2 missiles? Or is it really an atomic bomb? Goebbels трепался непрерывно по радио, во всех газетах писали, будет чудо-оружие. Они имели в виду ракеты. Они имели в виду ракету, что фон Браун создаст ракету, которая долетит до Соединенных Штатов. Это была мечта, в общем-то, фон Брауна, создать такую боевую ракету. Не только бить по Лондону, а дай бог там сколько они там наворотились, но и бить по Нью-Йорку. И чудо-оружие имелось в виду именно это. И если бы еще война продолжалась года два, то фон Браун бы это сделал. That, however, would not be for some time. The Allies were in no hurry to share with the Soviet Union their plans or the results of their work on a uranium bomb. Kurchatov received intelligence that the USA was starting its first nuclear reactor in the summer of 1943. At the time, it was known as a graphite-moderated reactor. Further intelligence also informed him of America's intention to create a bomb loaded with a different payload, plutonium. Its atomic number is 94, and it isn't found in nature. A letter dated March the 22nd, 1943, from Kurchatov to Pervukhin, Minister for the Chemical Industry. The bomb will be made, therefore, from an unearthly material that has disappeared from our planet. Все требовало проверки, все требовало экспериментов, и все требовало создания принципиально новых материалов, которых не было у нас. Almost nothing was known about plutonium, its melting point, hardness, and so on. The intelligence service was tasked with ascertaining the unknown element's properties. За мной всегда была наружка, и встречаться мне с теми, с кем я встречался, было страшно тяжело. Чаще всего это шло через промежуточную связь или организация, которую я не знаю, где-нибудь использовалась или нет. Дублированная связь. Например, за Семеновым всегда ходила наружка. Profile. Семен Маркович Семенов. Codename Twain. 1937. Joined the intelligence service. 1938. Posted to the US to study at MIT. 1940-44. Served in the Foreign Intelligence Service Scientific and Technical Intelligence Branch. New York Bureau. Gathered information on nuclear weapons. Имел большие связи с разными учеными, поэтому я его выпускал. За ним одна, а иногда и две машины шло. А после этого говорил, ну, Саша, давай иди. Profile. Alexander Semyonovich Fiklisov, a.k.a. Sasha, codename Callistratus, 1939, joined Soviet intelligence. 1941, served foreign intelligence in New York, tasked with information gathering about electronics, aviation and nuclear science. 1947, posted to London. Феклисов шел и встречался иногда с той же агентуры, с которой встречался Семенов. Семенова потом отвел вообще, а встречался Феклисов. А это в качестве подсадной утки. Top secret. March 23rd, 1943. Colonel Увакимян, head of the Soviet NKGB Department 1, Section 3. According to intelligence from approximately April to May this year, the exchange of material between England and the United States on the enormous issue has ceased, and negotiations on this matter are in progress. In this connection, proposals that the Americans have put forward as conditions for further cooperation provide the Americans with an absolute monopoly, both militarily and industrially. The American project included a scientific laboratory in Los Alamos, which, theoretically and practically, developed the design for the nuclear bomb, as well as three giant plants to produce plutonium and uranium-235. Строились эти объекты за тысячи километров от места расположения наших резидентур в пустынных местностях, где появление нового человека
неместного жителя, привлекало к себе внимание, на него обращали внимание. И было два случая, когда вот наших курьеров опрашивали. In 1944, Kurchatov complained most about the lack of an experimental base. He couldn't always verify the accuracy of intelligence. Within a year, Kurchatov and his team received more than 100 pages of text and around 800 images. Obtaining those documents had been so challenging that some people even risked their lives to get them. This was one of those times. In August 1945, a young woman went to a small resort town near Los Alamos with a doctor's note prescribing essential lung treatment. Profile: Leontine Cohen, aka Leslie. Codename: Helen Kroger, born in the USA. Recruited in 1941 by her husband Louis Morris Cohen to work with Soviet intelligence. The woman met an atomic scientist who had come from Los Alamos with a similar doctor's note. He gave Leontine classified documents which she hid in a box of tissues. At the railway station, FBI agents thoroughly checked every passenger. Leontine Cohen played her part deftly. She handed the box of tissues to the inspector while pretending to look for her tickets. As the train was about to leave and after answering all the questions and showing her ticket, she moved towards the train, pretending to forget the box. The FBI agent caught up with Leontine and returned the box without looking at it. A few days later, Morris Cohen sent those documents to Moscow. Было несколько случаев, когда, значит, тащит наш агент человек, это правда в Лондоне было, и вдруг раскрывается чемодан. Вылетают документы секретные МИДа, а тут полицейский. Вот, и полицейский ему помогает собрать документы, положить обратно в чемодан. Who did most to make the Soviet atomic bomb? Scientists or secret agents? Мы всегда приоритет отдавали ученым. Не может разведка, даже ты, если ты притащишь цельную атомную бомбу, ее же еще нужно создать, верно? Еще нужно поставить на конвейер. Это же не так просто, значит, притащил документ, чертеж, и все, пошло. Это же надо знать технологию. Это очень сложный процесс. That the intelligence data supplemented discoveries made by Russian scientists is evidenced in many documents. This is how Kurchatov reviewed the secret data. The material is of great interest. It, along with the methods and schemes we are developing, indicates opportunities that we have not yet considered. And this is the conclusion on intelligence received from the NKGB in March 45. The materials contain some interesting notes on the issues of isolating matter for the atomic bomb. They correspond to views that have recently been developed in our country. К тому моменту, когда мы уже могли начать всерьез работать, была получена информация о конструкции атомной бомбы. Обсудивши всю ситуацию вместе, конечно, и с участием Игоря Васильевича, мы решили, что надо отложить изобретательство на некоторое время. Нельзя было пренебрегать такой возможностью. Никто бы нам этого просто не разрешил. Вы хорошо представляете себе, что было бы, если бы наш первый эксперимент по этому делу увенчался бы неудачей. Most of the nuclear facilities and reactors built in the USSR, according to drawings obtained by the spies, were superior to the originals. This was recognized half a century later by the Americans who visited Russian nuclear plants. From now declassified materials, we know that spies even managed to smuggle samples of uranium-235 into the USSR. Legend also has it that Moscow even received a plutonium sample. Один раз сообщили, что украли королёв плутония в Америке и привезли сюда. Так, и более того, Берия отправил это дело Харитону. Ну, там проверили, говорят, это не плутоний, это чистый уран. Meanwhile, in the United States, in Los Alamos, progress was rapid. On April 25, 1945, the U.S. Secretary of War told Truman that the bomb could be detonated in early July. 150,000 staff worked on the Manhattan Project. Only about 10 of them knew the ultimate goal. Phone conversations were tapped, and the most important nuclear scientists had personal bodyguards.
Scientists from the United States, Great Britain, Germany, and Canada worked on creating the bomb, including 12 Nobel laureates. The automatic controls got it. This time, Rob, the stakes are pretty high. Oh, it's going to work all right, Robert, and I'm sure we'll never be sorry for it. Well, in 40 seconds, we'll know. On July the 17th, 1945, at an Allied conference in the Berlin suburb of Potsdam, Truman received a telegram, baby satisfactorily born, a coded message that an atomic test detonation in Alamogordo, New Mexico, the previous day had been successful. The US now had a superbomb. How do I tell Stalin? We decided that Truman should do it, Churchill recalled. I was probably 5 yards away and I was closely watching that important conversation. I knew what the president was about to say. It was crucial to know what impression it would make on Stalin. I see the scene as if it was yesterday. A little later, while waiting for his car, Churchill spoke to Truman. How did it go? I asked. He didn't ask a single question, the president replied. In light of this, I didn't believe that Stalin did not know about the huge research project being carried out by the United States and Britain. Churchill was only partly right. Stalin did know, but not about how destructive the new weapon was. The bombing of two Japanese cities came as a wake-up call. About 500,000 people were killed or wounded by the Hiroshima and Nagasaki bombs. It was a demonstration of strength to the USSR. Ошарашило, конечно, применение американцами оружия в Хиросиме и Нагасаки. Одно дело испытание, одно дело, что там говорят ученые. Так, и совсем другое, когда практически стерты с лица земли два города, когда погибло 300 тысяч человек, когда вдруг стало понятным, насколько страшно это оружие. Сталин got the message. A victorious country devastated by war again had to fight for survival. Stalin demanded that his scientists and intelligence officers produce a bomb by the beginning of 1948. Соединенные Штаты организовали вокруг нашей страны военные базы, и во всей американской прессе рисовались картинки, как с этих военных баз летят самолеты на наши города, на наши промышленные центры с атомными бомбами. И делом жизни нашей страны было создание ядерного оружия, которое можно было противопоставить. Work on creating a bomb is now around the clock. On August the 20th, 1945, the first main directorate under the Soviet Council of Ministers was formed to organize the country's nuclear industry. Another special committee was also set up, with Beria as its head. Вот тогда по-настоящему все развернулось, причем в этом постановлении было сказано, что этот спецкомитет ни перед кем не отчитывается. То есть ему полномочия высочайшие. И не случайно, раз в неделю Берия собирал все документы и постановления и нес их на подпись к Сталину. A research site was found, the small town of Sarov. Far from the center, it had a munitions factory nearby, as well as several penal colonies as sources of labor. Leading physicists, mathematicians, and factory workers from all over the country gathered in Sarov. But Stalin was not happy. On January the 25th, 1946, he meets Kurchatov for the first time. Beria and Molotov were also present. Stalin insists that the work be conducted on a larger Russian scale. He promised to provide any help that was needed. Beria and Molotov remain silent. All the war-torn country's efforts are now devoted to the nuclear project. Курчатов везде говорил, что он лишь дважды был у Сталина. В самом начале и потом, когда бомбу, перед испытанием бомбы. Но мне кажется, что документы специально уничтожались или о них не говорилось, чтобы это дело засекретить до бесконечности. Within that year, they'd found enough uranium. When exposed to neutrons, it forms the explosive agent for an atom bomb.
plutonium. 4 nuclear reactor models were assembled and disassembled, requiring dozens of tons of uranium and hundreds of tons of graphite. On December the 25th, 1946 in Moscow, Курчатов successfully started Eurasia's first nuclear reactor. Когда строился наш первый реактор, физический F1, вот в 300 метрах от этого дома на территории, туда привозили типа дрожжей, вот питательные какие-то соки, которые помогали восстанавливать силы, потому что люди работали по 16-18 часов в сутки на сборке первого реактора. Потому что надо было выкапывать огромные котлованы внизу, которые бетонировались, и в этом бетонном, так сказать, огромном погребе, достаточно сказать, что 500 тонн чистейшего графита и около 50 тонн чистейшего урана надо было уложить вот в эту сферу, а их складывались по определенным правилам, решетки такие были, значит, ученые это все рассчитывали. И их 5 штук складывалось. На 5-м только пошла наша цепная ядерная реакция. A victorious breakthrough. That reactor helped physicists obtain 23 micrograms of plutonium. But it was enough to perfect an extraction process and start work on building plutonium production plants. Слова там уран, плутоний, разделение изотопов. Эти слова не существовали. Были птички. Или цветочки, в зависимости от времени года. Выпускалась такая бумага, где говорилось там, как называть тот или иной материал, используемый в атомном проекте. In 1947, Klaus Fuchs returned to England from the Manhattan Project in the USA. Soviet intelligence immediately restored ties with him. This is what Alexander Feklasov, a.k.a. Калистратус, said of that meeting. Я никогда не забуду, как мы встречались в пабе, это в пивной. Я с противоположной стороны понаблюдал, у меня была фотография, так сказать, привет. Гляжу, он прошел. Я понаблюдал, что за ним никто быстренько не вошел, значит, хвоста вроде нет. Я только минут через 2 вошел тоже туда, гляжу, он сидит. Мы так переглянулись, обознали. Потом, как было условлено, он подходит, там много картин боксеров было. И там народ всегда обсуждает достоинство боксеров. Он подошел, и там человека 3 было, и 4. И что стоит, смотрит, слушает. Потом я туда подошел. И он обусловленную фразу говорит, вот я думаю, что Брюс Вудкок был лучшим тяжеловесом за все времена в Великобритании. И вышел на улицу. И я не пошел сразу за ним. Я посмотрел в окно, в какую сторону он только пошел. За ним никто не бросился. Я тоже подошел, поставил, поблагодарил бармена и пошел. Я его нагнал, установил. Я говорю, здравствуй, Клаус. Я рад, что вот встретился с тобой. Вот, я тоже рад. Вот я уже думал, вы меня забыли. Meanwhile, the USA was drawing up many plans for nuclear strikes against Soviet cities. They included operations named Totality, Pincher, Sizzle, and Dropshot. Мы читали уже опубликованные планы американской военщины после войны, когда, значит, Черчилль вынашивал планы там стукнуть по нашим войскам и так далее. И американцы вынашивали планы сбросить ядерное это оружие на наши города, на Москву, на Питер и на другие города. Это факты, это документы, которые я сам видел. Разведкой добыто множество планов. Там и Totality, и Sizzle, и наиболее известный Dropshot, который появился, начал разрабатываться в 49-м году и был закончен в законченном виде, сформирован в 50-м году. Он предусматривал нанесение по территории Советского Союза более 300 атомных ударов. То есть 250 объектов были намечены к атомным бомбардировкам.
То есть по крупным городам предполагалось нанести там 5, 6, 7 ударов. But Soviet scientists were also fast approaching their goal. In London, agent Калистратос constantly surprised Klaus Fuchs with the depth of his questions. Никогда не забуду, вот эта встреча, наверное, была в 48-м году, что-нибудь в ноябре. И первое, с чего он начал, говорит, команда Курчатова на всех парах идет к своей цели. Я говорю, какой цели? Да вот, говорит, скоро будет бейби рожден, и он подаст свой голос. Я говорю, я не знаю, я вам все время говорил, что я не искушенный человек в атомных делах, в физике. Я говорю, я разбираюсь немножко в радиотехнике, в электронике, я окончил институт. Но я-то вижу, какие вопросы вы мне задаете. По этим вопросам я могу определить, на какой стадии находится освоение. Так мы встречались. Сложно было, конечно, то, что вот иногда он не приходил на встречу. Но это были адские мучения. Тут всегда думаешь, почему он не пришел. Может, худший, что с ним случилось, наружка за ним, он не вышел. А еще худший, может быть, арестовать. Вот потом вдруг он уехал в Америку в составе английской делегации на обсуждение. Ну, тут сразу. И он приходил, он был, занимал третье место вообще по важности всех атомных физик начальника Харвелла этого, где создавалась английская атомная бомба, его заместитель, а потом он. Он был начальник теоретического отдела, где вот все это разрабатывали. Я ему, конечно, задавал вопросы, говорю, ну, Клаус, ну как ты выносишь эти материалы? Вот ты выносишь, а тебе остановит охранник и скажет, а почему вы выносите такие материалы? А он так улыбается, отвечает, а очень просто я отвечу. Я скажу, мне никто не запрещал выносить материалы. Я говорит, и дома работаю, я круглые сутки работаю. Потом я ей говорю, Клаус, я говорю, что ж ты не женишься? Я говорю, тебе пора уже. Он говорит, я же ведь знаю, что я вот встречаюсь с вами, я хожу по минному полю, неверный шаг, и мы, говорит, с вами взлетаем на воздух. Meanwhile, many Americans were wondering how soon it would be before the Soviets had their own nuclear bomb. John Hogerton, a nuclear engineer, and former Russian economic advisor Ellsworth Raymond were convinced that if the Russians did succeed, it wouldn't be before 1954 or 56. Shattered by war, the Soviet economy just wasn't up to it. They were far behind American research and had no high-output power stations. But America was in for a shock. An American reconnaissance plane detected radioactive residual traces from a nuclear bomb detonated on August the 29th, 1949, at the Semipalatinsk test site. Бомба находилась на башне на высоте 30 с чем-то метров. После нажатия кнопки все осветилось ярчайшим светом. Через 30 секунд дошел, значит, вот толчок ударной волны, после чего уже можно было выйти. Берия тоже находился вместе с нами в каземате. Он поцеловал Игоря Васильевича, поцеловал меня в лоб, и мы уже вышли, и вот видно было, как вот поднимается облако, образующее гриб такой. Было ясно, что взрыв достаточно мощный был. Что касается квалификации, научной квалификации наших ученых, то она не ниже, была не ниже, чем ученых США, хотя там были собраны физики со всего света. After the Semipalatinsk test, Kurchatov wrote to the Minister for State Security. The intelligence services have rendered us invaluable assistance in creating nuclear weapons. This was in gratitude for their help in saving money and time. А год, может быть, сэкономило. Может быть, чуть-чуть больше. Черт знает. Вот точно трудно сказать. Советские атомники. По заданию партии и правительства. Много лет
упорно и беззаветно трудились сначала над созданием, а затем над совершенствованием атомного и водородного оружия. Потому что хорошо понимали, что над государством нависла угроза, и понимали, признательно. Мы не знали эту фамилию. Откуда эта информация, нам тогда ничего не сообщалось. А Фуксиму стало известно после того, как в 50-м году, когда его судили. Это был не один Клаус Фукс. Я думаю, их было человек 10 всего. Вот. То есть там много было ученых, которые прекрасно понимали угрозу американского империализма, бесшабашность американцев. А мы, кстати, и сейчас это прекрасно видим. Посмотрите, как они, сколько они натворили в Ираке и в Ливии. Черт знает что, переформатировали. Ну, и сейчас они будут оттуда вылазить. Что они оставили после себя? Руины. Я встречался один раз с ним. Но это уже было после того, как он отсидел энное количество лет в Англии. Кроме, значит, него было несколько человек. Но об них я никогда не говорю. И был не один, и не два, и не три, которые передавали материал. Надо тебе сказать, что за те 30 лет, которые мы с тобой проработали с Игорем Васильевичем, вот у меня осталось самое такое приятное ощущение от того, что с ним всегда было интересно. Он всегда был страшно оживлен, всегда он любил какую-то шутку, розыгрыш. И вместе с тем он страшно нажимал на дело, так что буквально пар шел откуда только мог. Only 16 people have ever been awarded the title Hero of Socialist Labour 3 times. 9 of them worked on the atomic project or building the nuclear shield.